27 сентября на берегу Амура вновь запылал Цветаевский костер. На 19-ю встречу с поэзией Марины Цветаевой собрались члены литературного клуба «Душа поет и просит слова», сотрудники Центральной библиотеки, школьники. По традиции мероприятие открыл его бессменный организатор Александр Андреевич Реутов. Сегодня, собственно, чудесная погода. Мы здесь, на берегах Амура, проводим, собственно, день нашей столицы Москвы. Цветаевы – это культура России, она связана с Москвой. Огонь костра является одним из символов цветаевской поэзии. Честь зажечь его в этом году вновь выпала амурскому поэту Николаю Кичайкину и поэтессе, члену литературного клуба Светлане Пастуховой. Впервые в мероприятии участвовали учащиеся кадетского класса школы номер 4. Ребята вместе со своим педагогом планируют и в дальнейшем принимать в нем активное участие. Кадетский класс – это военно-патриотическое воспитание, поэтому мы тесно связаны с нашим школьным музеем. И когда мы узнали от Светланы Константиновны, что у нас на дебаркадере состоится такое большое мероприятие, интересно, мы с ребятами прям загорелись, и прежде чем приехать сюда, мы вчера целый день изучали жизнь и творчество Цветаевой. Думаем, что вот такая встреча, ежегодно будем принимать участие и уже более конкретно, серьезно готовиться к таким встречам. Участники осеннего пламенного праздника читали стихи и с теплом отзывались о таланте замечательной русской поэтессы, прозаики Марины Цветаевой. Выражали свое отношение к традиции проведения литературных встреч. Это удивительно лирический поэт. Для ее поэзии характерна многотемность, это отношение любви, родины, к близким. И, конечно, у нее удивительные стихотворения, которые посвящены пейзажу. А то, что у нас в Амурске проходят цветаевские костры, это очень здорово, замечательно, удивительно, потому что здесь собираются наши амурские поэты, которые показывают душу поэзии Цветаевой и свою собственную душу, когда читают стихотворения. Поэзия Марины Ивановны занимает особое место в русской литературе, выделяет ее из ряда других авторов. Предельная искренность, нетерпимость к шаблонам и правилам, самостоятельность в взглядах и оценках. В завершении мероприятия по давней традиции в память о Цветаевой по воде поплыли букеты осенних цветов.